Здравствуйте. Вы смотрите голос Крыма на канале Черноморской телерадиокомпании, также в эфире телекомпании Социальная краина. В нашей студии Сергей Костинский, эксперт Крымского института стратегических исследований. Здравствуйте, Сергей. Вот мы сегодня будем с вами, знаете, что исследовать? И причем очень интересно и даже совсем стратегически. Давайте вам сейчас предложу на выбор. Первое, значит, крымчанам пообещали, что их всех застра. Застрах... застрахуют это первый вариант значит потом крымчанам пообещали что они будут дополнительно платить по 800 рублей слава богу ну славьте господи рублей за то что они будут иметь возможность ездить поездами в, с территории куда-либо, кроме территории Крыма. Вот надо будет на выезде будет заходить кондуктор с такой вот штучкой. Вот да, как бы, и, и говорить: самые не местные, подайте нам на пропитание. И поэтому сдайте нам по 800 рублей. Ну, чтобы провал не сильно проваливался. Это вторая тема, да. Ну и третья, Крымчанам крымч... для крымчан подорожает газ, который в России на самом деле завались, а в Крыму так вообще просто. Вот давайте, давайте еще. С, газу. с газа. Хорошо. Итак, у нас есть сюжет тогда. Мы начнем. Ну, мы же не просто так, мы же готовились к этой программе. И у нас есть сюжет про газ. Что ж там, какое очередное улучш... покращение уже сегодня, которого уже нет давно в Украине, но оно еще по-прежнему осталось в Крыму. Вот какое-то улучшение с газом приготовили для крымчан местные, местные чиновники. Министерство жилищно-коммунального хозяйства Крыма сообщило об очередном этапе повышения тарифов на коммунальные услуги на полуострове. Теперь в Крыму вырастут тарифы на газ для населения. Об этом заявил советник генерального директора компании «Черноморнефтегаз» Вадим Жданов. Первый этап повышения цен запланирован уже на 1 января 2015 года. С этого дня природный газ подорожает на 15%, а в июле еще настолько же. По словам того же Вадима Жданова, тарифы на коммунальные услуги в Крыму будут пересматриваться каждые полгода. Постепенно их будут приводить к российскому уровню, который значительно выше, чем в Крыму. Несмотря на повышение цен на продукты, лекарства, стройматериалы, обвал курса российского рубля и свежую новость о повышении тарифов на коммуналку, крымчане в большинстве своем продолжают произносить мантру о том, что они якобы вернулись домой. Что я думаю? Доллар растет и тариф поднимается. Что делать? Куда нам деваться? Ничего, думаю, что хорошо. Потому что я плачу копейки. Ну что делать? Спасибо за то, что они так заботятся о нас. Ну, поднимется, будем платить. Что делать? Надо выручать государство. С 1 января крымчан также ожидает повышение тарифов на электроэнергию на 15%. Как сообщает руководитель Госкомитета Ольга Егошина, цель данного повышения – выйти на экономически обоснованный уровень затрат за транзит и производство электроэнергии в Республике Крым. В интервью «Комсомольской правде» 17 декабря глава республики Сергей Аксенов заявил, что жители Крыма мечтали, чтобы их регион оказался в составе России. Поэтому им не страшны любые трудности, включая санкции европы люди действительно считают что сегодня хоть камни с неба лишь бы дома быть резюмировал крымский премьер николай резник крым ну, в общем, народ снова благодарит власти за, за мудрое решение. Я вот сейчас даже вспомню свою картинку своего детства по многочисленным просьбам трудящихся. так обычно. А мы вот на эту тему мы сегодня говорим Сергеем Костинским, экспертом Крымского института стратегических исследований. Так вот, в моем детстве это так было, выходил, когда наступал очередной звездец, извините за слово, в Советском Союзе. Вот выходил, уже не левитан, значит, не помню сейчас, диктор советского телевидения говорил по многочисленным просьбам трудящихся. А с 1 января повышены цены на социально значимые продукты. Ну и там и дальше шел перечисление продуктов, и, как правило, все это делалось по многочисленным просьбам трудящихся. Сергей, на ваш взгляд, вот, вот в принципе, крымчане как бы они просили тоже, чтобы им повысили цены. Но... Давайте, я тогда буду говорить не как эксперта, а просто как гражданин, которому довольно забавно наблюдать. За Хорошо, я событиями. тогда забуду, да, что забудем, вы эксперт, забудем, да. забудем, и поставьте мне, пожалуйста, в следующий раз здесь стаканчик с попкорном и, и, и колу 0,5. И, и, Кола и, – и беседа... это... И... это, знаете, это вообще тлетворный напиток Запада. А мы как, как бы туда и движемся. Давайте интегрироваться быстрее. А, и, и разговор пойдет совершенно по -другому. Почему вы не предупредили, что вы сторонник этих ценностей? А, ну, я, наде... я сюда пришел как человек, который надеялся, что вы тоже сторонник этих ценностей. Так, я, я, мы сторонник, встретились. я сторонник традиционных ценностей, базовых таких. По, а, по это... по Покушать, попить и да, поспать. Это, мы, это, это как раз я зрителям скажу, мы обсуждали как а. раз недавно этот вопрос что традиционные ценности которые охраняет российское государство это на самом деле базовые потребности человека поэтому они будут бороться за них до конца вот. по поводу повышения цен на газ но в этом-то и есть логика российского государства, что всем миром надо держать надо поддерживать чиновника, надо помогать ему он должен быть толстым сытым, он должен периодически приезжать и решать проблемы. Почему вы так, а наверное, когда сказать? смотрите толстые и сытый, вы так смотрите на меня, Сергей? Ну, наверное, потому что я тоже как бы не маленький и не, и, и не голодный. То есть вы тоже, вы тоже, вы тоже, вы тоже чиновник, да? Ну, мы живем в Украине, я думаю, что... Здесь ситуация немножко по-другому. То есть мы, во всяком случае, меняем ситуацию в другую сторону. По поводу газа, нужно уточнить, это природный газ повышается в цене, или веселящий. Потому что, может быть, потребление веселящего газа увеличивается с каждым днем все больше, и просто резервуары пустеют. Надо возобновлять. Возобновлять. И, в принципе, поэтому народ требует, чтобы его, даже им не страшно, надо немножко повысить, но чтобы жизнь стала лучше, жизнь стала веселее. Поэтому необходимо, люди требуют... И поэтому, по многочисленным просьбам трудящихся. А вы, вы знаете, я, я, конечно, Сергей, я все помню хорошо советские времена. Но вот я смотрю сейчас на этих женщин, которых нам показали по, по, по вот этому телевизору. Я вспоминаю тоже советское время. И они, видимо, вспоминают эти советское время. А вот эта действительность, она как-то не сходится у них перед ними. Вот то, что они помнят советского времени, и то, в которой они сейчас оказались, но они думают, может быть, все-таки надо действительно немножко поделиться. Я думаю, что они не помнят советского времени. Я думаю, что они думают о том, что. Что они о нем помнят. Вот. Я не знаю, что они могут вспомнить. В 80-е очереди за мокрой колбасой, или когда там кричала какая-нибудь э, торговка: Зиночка, Зиночка, колбаску привезли. Либо они помнят дефицит. Я, э, я просто думаю, что это, наверное, может быть было счастливое время. Поэтому они не в 60-е тянут э, всех, э, а тянут именно в 80-е. Когда не было ничего, когда рубль был деревянным. И, в принципе, все были счастливы. Кстати, я недавно смотрел о том, что вот все говорят, когда же рубль остановится, да? Когда же вот рубль остановится, когда он перестанет расти? Не верят в принципе. Не верят в его потенциал. Они да, я, а я вспомнил, кстати, дорогие друзья, я хочу вам напомнить, что в, в 1998 году 1 января была произведена так называемая деноминация рубля. Это зачеркнули, взяли, зачеркнули несколько нолей в конце. Как это делается? Приблизительно вот так. Вот берется вот три ноля, да, на рубля. Вот это была, допустим, у нас бумажка тысяча рублей, да, а вот взяли три ноля, зачеркнули, у вас как бы рубль остался на, на руках. Так вот такую операцию провели уже 1 января 98 -го года великая прекрасная Россия, и после чего, а, а точнее не после чего, а перед этим рубль там стоил 5 тысяч и там 300 чем-то рублей. Неважно, уже 300 с чем-то на самом деле. Но я думаю, что в общем рублю есть куда расти, он пока еще не не побил вот этот свой рекорд. Кстати, ваш прогноз, я хочу просто его сейчас записать вот а, в следующем году. Вот мы через год с вами встретимся, я надеюсь. Уже в Крыму, и вы мне скажете, какой рекорд тогда побьет Руполь? Ну, понимаете, это очень такой больной вопрос, потому что э, я, как бы, сам из Крыма, вы же помните, и. Как бы очень много людей, которые там живут, по которым ударят, которых я очень люблю, которые, и некоторые из них являются моими родственниками, и по которым ударит вся эта экономическая ситуация. И когда вы просите меня такие, озвучить такие прогнозы, я думаю прежде всего о них, и когда они будут смотреть наш выпуск, дай Бог, чтобы они меня не проклинали. Подождите, подождите. У них же станет больше рублей. У них станет намного больше рублей. Но я понимаю, что и функциональность этих рублей станет больше. То есть их можно будет использовать совершенно по-разному. Дети могут, знаете, дети могут играться. Можно, дать, вот приходит и говорит, сейчас надо что, ребенок приходит, он машинку купить, много денег потратить. А так на тебе пачку денег. Иди, сынок, играйся там рублями вообще. Но а, пачкой денег или теми деньгами, которые у вас может быть, можно там остановить грабить просто завалить его деньги. Завалить деньгами, Хорошо. И в принципе, и воровать деньги не имеет смысла, да? Потому что, ну, Нет, воровать деньги всегда имеет смысл. Просто будут меняться технологии. Нет, ну, согласитесь, да, что ты куда пошел? Я пошел, значит, украсть два вагона денег, потому что хочу купить палку колбасы. И станет проблема складских помещений, где хранить деньги. Где хранить деньги, да, в принципе, вот даже в доме, в принципе, да. Уже не похоронишь. Уже не похоронишь эти рубли и деньги хорошо значит будем считать рублевую тему мы раскрыли полностью следующая тема у нас касается поездов напомню что в крымском в крыму поезда они самые, самые. да да самые поезда в мире нововведение от крымского, значит, от крымского правительства. По 800 рублей надо скинуться. Будут заходить, когда человек будет пересекать границу с Украиной. вот Будет заезжать с Украины или выезжать из Крыма в Украину. Но ну, и а, будут предлагать заплатить по 800 рублей. Мне тут вспоминается замечательная сцена, когда Ки, Киса и Ося да, танцевали перед автобусами и кричали, деньги давай, деньги давай. Вы здесь абсолютно правы. Я думаю, что эту норму придумали люди, которые, например, в курортный период стояли с ленточкой или с палочкой и просили за проход к какому-нибудь ущелью или в какой-нибудь парк или к водопаду причем министр министр курорта наверное в, в целом в принципе и не знал о том что такие вещи существуют вы думаете но я надеюсь и и такие люди на воздухе зарабатывали деньги. Я думаю, что они просто попали во власть. То есть, в принципе, как бы сбылась мечта, да? То есть, вот теперь они могут это законно идти по 800 рублей собирать. Но я думаю, что это только начало. Почему бы им не продолжить эту, эту тему? Денег, смотрите, становится больше. Рубль, рубля же становится больше, и их надо куда-то тратить. <свят> <свят> то есть жизнь становится. И в принципе, если отдать же 800 рублей за проезд по территории Крыма, то как-то и легче, да, потому что они же тоже весят какую-то определенную ну, массу. <свят> да, эти, эти рубли. <свят> и немного легче. Опять-таки, я вот вспоминаю, да, в принципе, как бы в советские, в советские времена, вот когда уже не было Советского Союза, но еще были советские времена, в начале 90-х, вот так вот можно было проехать какие на какие-то территории, там стояли пацаны, такие говорили: с вас там 800 рублей, например. Например, за проезд потому, или за проход, потому что типа это моя территория. А вот, кстати, так и получается, это типа моя территория. Давайте посмотрим небольшой сюжет про типа моей территории. Вот про поезда, которые будут ходить в Крым из Крыма, но уже не бесплатно, а за деньги из каждого человека, который даже будет иметь билет. Еще в ноябре вице-премьер российского правительства Дмитрий Казак на совещании о мерах поддержки Крымской железной дороги отметил, что у предприятия серьезные финансовые трудности. Проблемы возникли в связи с отказом Укрзалезницы отчислять предприятию деньги за курсирование украинских поездов по территории полуострова. Как пишет коммерсант, в Укрзалезнице заявили, что железнодорожные пути Украины находятся в их собственности. Они никогда не платили самим себе и не собираются этого делать. На недавнем совещании в российском правительстве было предложено, чтобы недополучаемые крымской железной дорогой суммы доплачивали пассажиры и грузоотправители. Размер оплаты может составить около 800 рублей с пассажира или грузоотправителя и будет взиматься по грант службой Крыма при въезде на полуостров. Сумма будет зависеть от маршрута следования и расстояния. Руководитель Крымской железной дороги Андрей Каракулькин информацию подтвердил. По его словам, такое протокольное решение есть. Но распоряжений по этому поводу предприятие пока не получало. Большинство крымчан против таких поборов, а некоторые в недоумении спрашивают, зачем это вообще нужно. Я считаю, это ненормально. Да, это ненормально. Почему? Ну, так как почему они не могут приехать просто сюда бесплатно? Нет, смысла нет. Трим едут не такие богатые люди с Украины. Простые украинцы сюда не будут ехать. Будут богатые ехать, отдыхать. Вот им нужно побольше, чтобы с них драли. Мечта – это лишнее. Нет, не надо. Почему? Кстати, дорого? Да. Это дорого. Для... Много. Спасибо. От сели 200 рублей. Сейчас между Украиной и Крымом курсирует 12 поездов. Из Украины в Симферополь и Севастополь, а также из Евпатории и Симферополя поезда у Курзалезницы ходят в Москву. По данным Украинской железной дороги, за 11 месяцев 2014 года пассажиропоток сократился более чем в 2,5 раза, до 1 миллиона 200 тысяч человек. После поборов за въезд в Крым это число может сократиться еще больше. Ведь теперь к цене билета прибавляется сумма в почти 300 гривен, которую придется выложить на станции Джанкой по пути в Симферополь или Севастополь. Николай Резник, Крым. Ну, у меня слов нет, да? Но... Но просто просят скинуться, помочь железной дороге. То есть тут вариантов да. два. Закрыть? и э, э, опираться только на автобусное сообщение автобусом из э, симферополя в москву или автобусом из симферополя в киев либо содержать ну значит надо всем миром скинуться вот на газ надо скинуться так. надо скинуться на и что на, еще на, лес... вот, на все интересно. на самом деле на, на все надо в принципе да в вот. общей экономической ситуации надо будет скидываться на все вы должны понимать что э, ротенберг или Тимченко, скидываться не будут. То есть Украина должна скинуться на все, да? То есть вот все, что хотят сделать в России, должна скидываться Украина. В том числе, в том числе. Это справедливо же, да? Это очень справедливо, тем более они просят, чтобы Украина финансировала, в том числе, и оккупированные территории на Донбассе. Пожалуйста, помогите, чем можете. То есть, ну а. В принципе, да, да. Хотя вот вы говорите про автобусы тоже. Вот автобусы это будет же следующий этап, как, потому что автобусы они будут же заезжать, они же будут там двигатель внутри а возгорания, сгорания, может... он будет сжигать крымский воздух, а крымский воздух он особенно он дорогой, как бы, поэтому надо тоже как бы деньги Я думаю, что автобусы, автобусы можно будет оформить как, как поезда. Тоже, например, вот это есть, РЖД, оставит логотип, он очень красивый, очень много денег заплатили Артемию Лебедеву за его разработку. За э, РЖД? Да, да, поэтому его тоже надо на автобусы лепить, и это будет очень-очень-очень современно. И, в принципе, можно куртки еще выпустить тоже, такие специальные, ну и вот этот логотип на них такой, на, и чтобы люди ходили тоже держать паровозиком. А, ну, а, то есть, для того, чтобы люди толкали, вот уже толкают самолеты, а, скоро будут толкать поезда и, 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 автобусы. и автобусы. Да, да, то есть 800 рублей заплатил, вот тебе сразу и куртка. Курточка специальная, потому что придется потолкать. Ну, в принципе, логично, да. Хорошо. Есть у меня еще одна очень интересная тема. Она касается Крыма, естественно, как ни странно, да. Значит, вот что делают. Вот, вот мы здесь, в принципе, нашли решение уже сразу двум, двум проблемам крымским, да. То есть вот как куртки, когда как, и как из вот гениальная идея Сергея о том, как значит из автобусов делать поезда. Это тоже, в принципе, Нет, это Из поездов делать автобусы. Из поездов делать автобусы тоже, тоже идея. И вот есть еще очень интересная идея. Сейчас, значит, руководитель водного хозяйства Крыма, он вот что придумал. Он сказал, что а, опреснять воду мы не будем в Крыму, потому что это бред. Ну, хотя я не знаю, он, он а, как-то противоречит руководству Крыма, он противоречит руководству Великой и Прекрасной России. Но тем не менее, значит, министр жилищно-коммунального хозяйства Крыма Александр Жданов говорит, что значит опреснение воды это бредовая и дорогостоящая идея. И тут я думаю уже: как бы что-то, друг мой, ты какие-то вольнодумствующие мысли а, говоришь: если к этому прибегнуть, то кубометр воды будет минимум стоить больше одного доллара. Знаете, какое, какое, какое решение об водной проблеме Жданов придумал? Расскажите, честно. Хорошо, я, я вам сейчас рассказываю. Смотрите, я, вот что я делаю для того, чтобы водохранилища Крыма заполнились. Я молюсь, чтобы на полуострове было как можно больше дождей и как можно больше снега. Вот решение. А вы тут автобусы какие-то экономические парадигмы там, политические отношения. Надо молиться и тогда на водохранилище Крыма заполнится. Нет, давайте к этой проблеме говорите очень серьезно. Молиться. Это мы нормально. все время говорим серьезно. Сергей. Это нормально. Молиться это нормально, потому что вот мы со своей стороны молимся, чтобы Крым вернулся. Кто-то молится, что Крым не вернулся. И в конечном итоге мы поймем, чья церковь сильнее. И чье кунг сильнее. Вот. По поводу воды, я так понимаю, если он молится, чтобы было больше воды, значит, кто-то молится, чтобы ее было меньше. Надо, значит, молиться больше, привлекать соратников. То есть не делать это в одиночку, это неэффективно. Это да, точно. Это вот. Просто он может, вот, он, он может не дойти, эта молитва просто. Хорошо. Ну, в общем, будем решить, будем считать, что и проблему с водой тоже в Крыму решили. Идем дальше, с каждой проблемой меньше. Значит, в Крыму бесплатно наступило просто абсолютно бесплатное время такое. Ну, бесплатное время? Бесплатное время. Да, у нас сейчас пошло время в нашей программе. Бесплатное время. Значит, медицина стала абсолютно бесплатная. То есть это значит, что вы бесплатно не можете а, ни ничего, ничего ничего получить, и даже за деньги уже ничего не можете получить. А, но кроме страхового полиса, вот о страховом полисе этой страховой бесплатной медицины в, в Крыму, которая сделана по образу и подобию российской страховой медицины, подробнее в сюжете наших корреспондентов. С 1 января 2015 года на территории Республики Крым начинает действовать обязательное медицинское страхование. Оказание медпомощи на полуострове будет регулироваться территориальной программой государственной гарантии, которая предполагает оказание бесплатной медицинской помощи гражданам за счет средств обязательного медицинского страхования, а также федерального и местного бюджетов. Без полиса получить медицинские услуги будет затруднительно. Медицинская помощь таким пациентам будет оказываться, но только в в экстренных случаях или при остром недомогании при вызове бригады скорой помощи в страховой компании нам рассказали о процедуре оформления полисов и необходимых для этого документах для оформления полиса необходимо предоставить документ паспорт Российской Федерации или если это для граждан Российской Федерации для иностранных граждан, граждан необходимо предоставить документ подтверждающий право проживания на территории Российской Федерации например это может быть вид на жительство или разрешение на время пребывание оформление полиса занимает максимум 5 минут также можно подать заявку через интернет это намного сокращает время пребывания клиента в отделении страховой медицинской организации полис изготавливается 45 дней ну вообще в течение через месяц говорят ну не знаю вот у меня 8 декабря мне надо было забирать но они не всегда готовы. Вот у меня невестка ездила, два раза получала. Ну, мне, например, дочка сказала, что желательно оформить, потому что не будут обслуживать. Экстренную помощь таким пациентам окажут бесплатно, но в плановом порядке получить бесплатную медицинскую помощь без полиса обязательного медицинского страхования Крымчане не смогут. Поэтому тем, кто не успеет получить этот документ в текущем году, придется оформлять полис обязательного медицинского страхования уже после 1 января 2015 года. Эта работа не остановится. Номер полиса напишите медицинского, если он у вас есть. Ну, да, имя, фамилия там будет написано на заявлении, паспортом. Там где живете. Какое заявление? Я даже не знаю, расскажите. На обслуживание я еще ничего писал. Но ну, у меня есть паспорт, вот я все с собой взял. Сейчас мне объяснят, что сделать. Но ну, если говорят, будем писать. Чтобы получить медицинскую помощь, пациент должен обязательно написать соответствующее заявление в поликлинику. И сделать это нужно до 1 января 2015 года. Те, кто не успеют получить полис и указать его номер в заявлении на обслуживание в поликлинике, с 1 января не смогут получать услуги врачей бесплатно. До Нового года в поликлиниках и больницах Крыма обязаны принимать пациентов без медстраховок. На практике все не так гладко. Ну вот жду, я не знаю. Сказали подождать до час. Я вот здесь в этой больнице работаю, поэтому мне прикрепляться никуда не надо. Такой страх, да, присутствует. Поэтому у нас вот возле регистратуры такое вот я Медики признаются, система еще не отработана и не все понятно даже самим сотрудникам больниц. Однако непонимание этой проблемы не решает вопрос того, куда обращаться больным, если они не успели получить медицинскую страховку. Николай Резник, Крым. Я напоминаю, что вы смотрите программу «Голос Крыма». Сергей Костинский у нас в гостях. Здравствуйте, Сергей, еще раз. Да. Сергей, но на ваш взгляд, да, то есть вот есть, я понимаю, что министр, ми, министр ЖКХ он дал универсальный вообще рецепт э, решения чиновникам любой проблемы, да, но может быть э, может быть есть какой-то другой вариант. Я, знаете, вот, как раз вспомнил ситуацию, я писал об этом несколько дней назад на фейсбуке, о том, что я читаю а, мой, ваш Facebook, Сергей. Мой родственник э -э, сломал э -э, сломал ногу и ключицу и не смог получить в Шестой Симферопольской шестой городской больнице э -э, никакого э -э, медицинского обслуживания. То есть шину и обезболивание сделали э -э, сотрудники скорой помощи, а в больнице отказались сделать вообще в принципе, в принципе что-либо. И э, я сейчас вспоминаю, то есть если тебе необходим э, страховой полис, тебе нужно его получить, 45 дней подождать. А как смогут ли вообще все крымчане получить в какой-то э, нормальный срок этот документ, если даже паспорта российские еще не всем раздали? Ну сегодня происходит... сегодня сказали, в... что уже получило 99 То есть 99 Сколько с дня аннексии прошло времени? И представьте, 9, а, то есть, 9 месяцев и, и, то есть, и смотрите, 5 дней. То есть, смотрите, ситуация заключается в следующем. То есть они должны, кроме того, что они должны заявить честно, ребята, лучше, то есть, знаете, как Суворов ранен, ну и дурак. То есть Но... в больницах сразу должно писать: без, пришел без полиса и заболел. Так Суворов ну на самом деле был врач, вот я так чувствую. Нет, он просто был реалистом, и, и нужно быть реалистами и крымским властям. И нужно объяснять людям: болеть нельзя запрещено болеть. То есть указом президента Российской Федерации нужно запретить в Крыму болеть на, ну, на ближайшие там, полгода, пока все не получат страховые полисы. Подождите, ну, дурак это тоже болезнь. То есть вот если если заболел, если просто указ такой, заболел, дурак, да, как бы, а дурака тоже надо лечить? Ну нет, тогда просто веселящий газ. Но опять-таки мы возвращаемся к так тому, тема, что есть тема повышения вот этих услуг. На самом деле все, все это очень очень грустно. Очень грустная ситуация. Да, Сергей. Ну я я даже не знаю. Вот хорошо. Смотрите. А как а с другой стороны, вот как не свихнуться вот в этой ситуации, когда у тебя все хорошо, в принципе, да? То есть у тебя на самом деле вот воды много. Да, по поезда, в принципе, очень дешевые, медицина бесплатная, работы много, бизнес развивает и процветает. Туристов приехало, как никогда, много в этом году. Вот как вот просто не свихнуться от счастья? Смотрите, я думаю, что в Крыму остались, на самом деле, лучшие люди. Худшие уехали. Худшие в каком смысле? Вот, во всех, я во думаю. Во всех отношениях. Почему-то я по себе вот скажу, почему я уехал. Я понял, что я ну, не могу жить в этой ситуации. Я пытался... И ну, когда я видел такое большое количество людей, которые с горящими глазами кричали Россия и бегали на улицах с российскими флагами, я понял, что это, ну, для меня это очень невыносимо. А остались очень сильные люди, психологические, которые выдержат все. Это совсем, наверное, грустная я рассказал история. Это ну, какая-то земля атлантов вообще. Но... Земля атлантов, да. Я думаю, что те люди, которые остаются, им придется вынести и спить эту чашу, и эту чашу до дна, к сожалению. Счастье. Кто-то кто, -то, кто -то выпьет чашу счастья, а большинству наших земляков, ага. конечно, придется выпить эту чашу несчастья. Но я надеюсь, что это будет происходить не очень долго. Ну и мы заканчиваем нашу программу практически. Вот очень хорошей новостью, Сергей. Российский Дед Мороз отправил из Великого Устюга, или Устюга, я не знаю, ну, Устюги у нас обычно там Росли собакам, забивались в колтыши. Но вот у них великий какой-то есть истюк. Так вот, в Крым он отправил столетнюю новогоднюю елку. Как то, сообщили то, агентству ТАСС, да, в департаменте лесного хозяйства региона, возраст ели около 100 лет, высота дерева 22 метра, а диаметр ствола у земли составляет около 45 сантиметров. Есть, а мебель... Слушайте, нас опять обманули. А ели нам... старую мебель. Да, что это такое? То сначала были старые деньги российского. Российского образа, да. Потому что вы сейчас новые уже, в принципе. Как бы паспорта, которые, видимо, там не нужны были российские, они не, не знали, куда их девать. Старые были. елочные игрушки. Mm. Ну, столетние, они дорогие, в общем-то. Ну, ну, просто старые. Какой-нибудь винтаж. Старые подарки которыми уже Но, вы знаете, вот, пусть у вас не это самое, не, а, не прошло это, вот как бы я не знаю, потому что на центральной площади Симферополя перед зданием Совета министров Крыма уже установлена искусственная елка. А куда это тогда ее отправили? Мы же, мы же просто... боремся за экологию. Нам предлагали поставить 24-метровую голубую ель. Да? Ну вот, ну просто в Крыму не для голубых, поэтому будет там искусственная елка. Куда эту елку дели, да, как бы, ну вот. А, это Пардон, это новогоднее путешествие по городам России и Европы, понимаете? А Европа тут зачем? Европа? Европа, какая Европа для крас... Ель голубая в Европу. Нет, ну это совсем, как, как, какая Европа, я не могу понять. Я понимаю, что нужно, чтобы было путешествие куда-нибудь в Аркута, Омск. Вот. Я, например, два года с родителями жил в Якутии. Я рекомендую отличнейший поселок Батагай. Очень его люблю. Знаю. Сколько там всего лишь минус 56 где-то, да, зимой средняя ну, температура? 56 это это вы уже загнули. Это удивительно, да? Редко, редко. Но минус 40 вполне зимой, поэтому это отличнейшее место. Какая Европа? Я не могу понять. Традиционные ценности они заканчиваются на границе Урала с Украиной и Европейским Союзом. Может быть даже в Беларуси. Мы пока еще, не, еще Лукашенко не определился. Спасибо. Сергей Костинский. О, о елках, о газе, о, о, о поездах о, и о страховках. Вот все знает этот человек, рекомендую. Оставайтесь еще с нами. Покажи попкорн, пожалуйста. Да, и, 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 и надеюсь, что мы еще узнаем о попкорне и пипсиколе. Или, ну, какой-то коле, в общем. Оставайтесь с нами на канале Черноморской телерадиокомпании. Вы смотрели программу ⁇ Голос Крыма ⁇ С вами был Александр Ренковский.